давайте еще такую песню тоже раннюю вспомним из 82-го. Редко ее пою, поэтому сейчас будем вместе вспоминать. Джордж Харрисон, который очень любит деньги, послушал мантры и заторчал. Купил билет на пароходе, уехал в Дели, и в ушах его все время ситар играл. Кто на нем играл, чей это ситар? На ситаре играл сам Рави Шанкар. Он сидел в позе лотоса на спине у слона, с ситаром в руках. Ситар играл. Джордж Харрисон купил пар 20 бус. Джордж Харрисон сказал: я буду жить, любя. А потом он ушел в себя и сказал гудбай. Ситар играл. Ну и за поддержку. Спасибо.